Болгарская сказка. Одно время воробей и лиса были закадычными друзьями. Куда лиса бежит, туда и воробей летит. Братец воробушек, говорит как-то раз лиса. Хочешь? Давай вместе посеем пшеницу. Хочу, кумушка. Посеяли пшеницу. Выросла она, поспела. Пришла пора убирать урожай. Воробей с лисой начали жать с самого утра. Но вот солнышко припекать стало. А лиса-то была всем лентяйка-лентяйка. И надумала она схитрить. Братец воробушек, говорит, ты жни. А я пойду вон на ту горку. Буду небо подпирать. Боюсь, как бы оно не упало. Упадет небо, поломает нашу хорошую пшеничку. Иди, кумушка, говорит воробей. А сам опять нагнулся. Жнет себе да жнет. Зашла лиса на пригорок. А тут как раз облако выпало. Села лиса. Подняла лапы, будто облако подпирает. Воробей сжал ниву, убрал снопы, подмел гумно и говорит. Иди, кумушка, давай молотить. Молоти ты, воробушек-братик. А мне и нынче доведется надо подбирать. Не то оно упадет, да и погубит нашу хорошую пшеничку. Запряг воробей волов, обмолоти пшеницу. Проверял и зовет лисицу. Иди, кумушка, будем пшеницу делить. Иду, кричит лиса. Прибежала. Взяла лиса меру и говорит. Вот тебе, воробушек, мера. А мне причитается 2 меры. Ведь моя работа потяжелее твоей. Я небо подпирала. К тому же я тебе старшей сестрой довожусь. Воробей проглотил обиду, забрал свое зерно и полетел во свояси. Увидела его собака и спрашивает, «Ты что, пригорюнился?» Рассказал ей воробей про свое горе. А собака разгневалась, привел ее воробей к женице. Собака влезла туда и зарылась в зерно. А на другой день собрала лиса на мельницу пшеницу молоть. Пришла она в свою житницу, стала сгребать зерно и видит, из него собачье ухо торчит. Подумала лиса, «Это что-то съестное!» Да и хватит ухо зубами. А собака как выскочит, как бросится на лису и задушила вмиг.